Hello, dear friends. I would like to introduce another top manager of the Skyway project in the United Arab Emirates. It would be better if he introduces himself personally. Hello, Joel. It's a pleasure. I've joined Skyway for the last couple of months as the COO for the Middle East, having spent the last decade in the region and having worked in the innovation space for the country. It is very obvious to me why Skyway is a great fit for this region in general, with the region focusing primarily on bringing the world together, connecting minds, as the theme of the expo is. We're expecting millions of visitors this year and the next year, creating the absolute need for transportation. Skyway being one of the companies spearheading the future of mobility is an obvious solution here. It ticks all the boxes from sustainability to efficiency to giving back people their time and making transportation an experience, not just a means of going from place A to place B. I see this as a great flagship, one among many that the region is going to be launching in the next few years. And it's an obvious collaboration between the UAE and Skyway. And I'm happy to be a part of this journey. Thank you very much. Could you tell a few words about the country where you come from, maybe about your education? Because I've interviewed a lot of members of our team here in the Emirates, and they seem to come from more than 20 countries. So which is yours? Well, I come from India. I was born and raised to an Indian family. I moved to Dubai about 12 years ago. So Dubai is home now. My education primarily is on business. I've been fortunate to have met a lot of entrepreneurs at an early age, had some great people who I could call mentors, now colleagues and people I do business with. So my expertise has ranged from understanding opportunity and understanding knowledge and being able to bridge that into a successful business model. Thank you very much. Do you really believe in our ideals, in the ideals of Skyway? And when do you think some real breakthrough in the implementation of our technology will happen, hopefully with your assistance? I have honestly seen so much innovation in this part of the world over the last 3 to 5 years. Skyway definitely is in the top five in terms of executing in the very near future. There are just the nature of the country is about fostering innovation and supporting innovation in terms of funding, in terms of regulation, in terms of being the perfect ecosystem for any kind of innovation in this region. Skyway is not, in my opinion, a futuristic solution. It's more present tense. Well, to the investors, all I'm going to say is your money is in good hands. And it's a project, like I said, which is in the present tense. And to our partners, we value your trust for being with us. And rest assured, like I said, I'm grateful to be a part of this journey. We're making history. We're changing the way people not only commute, but the way people live. And it's a journey to definitely embark on. Thank you very much. Открытие нового производственного помещения Skyway – это очередной шаг к увеличению объема производства подвижного состава, элементов эстакад различного типа и иных компонентов систем струнного транспорта Юницкого. В рамках небольшой церемонии «Честь разрезать красную ленту на входе в новое здание» выпала генеральному директору закрытого акционерного общества «Струнные технологии» Надежде Косаревой и заместителю генерального директора по производству Алексею Савину.
компания постоянно развивается, очень быстро развивается. И наши производственные помещения имеющиеся не могут охватить весь спектр задач, которые мы, наша компания перед собой ставит. Соответственно, это только первый шаг реализации нашего проекта по организации производства. Новый цех имеет общую площадь около 1200 квадратных метров. В нем на всю ширину пролета установлена опорная кран-балка, а также предусмотрен склад с отдельными воротами. В ближайшее время сюда будет переведен существующий сборочный участок, на месте которого разместится новое механообрабатывающее оборудование. Данная площадка позволит в краткие сроки адаптировать производственные процессы под текущие нужды инжиниринговой компании-разработчика Skyway, организацию мелкосерийного производства металлоконструкций, подвижного состава Skyway и комплектующих к нему для обеспечения инфраструктурных проектов в Ближневосточном регионе, в первую очередь в Объединенных Арабских Эмиратах. Это позволит проектной организации Skyway своевременно и в полном объеме выполнять обязательства по реализации адресных проектов перед иностранными партнерами. Под Минском в Экотехнопарке. Круглый год здесь проводят испытания новых транспортных технологий. Здесь же прошел 4-й Экофест. Ежегодно его проводит компания «Струнные технологии». Она занимается развитием технологии Skyway, транспорта, который движется над землей по высокопрочным струнным рельсам. Мы хотим избавить города от пробок. Если мы уйдем на второй уровень, исчезнет такой фактор травматизма на дорогах. Во-вторых, мы можем попасть в труднодоступные места, куда не может попасть железная дорога, куда сложно долететь авиации или, например, невыгодно. Это горные, болотистые местности, это вечная мерзлота. Юнибус, Юникар, Юнибайк. Всего 11 моделей электромобилей. Среди них грузовой и пассажирский транспорт. Разные модели перевозят от 2 до 80 человек со скоростью от 150 км в час. Вот самый быстрый из них, новинка этого года, разгоняется до 500 км в час. Технология направлена на значительное сокращение издержек за счет особенностей конструкции и увеличения скорости подвижного состава. А за счет чего, собственно, позволяем себе достигать высоких скоростей, это снижение потерь. Снижение потерь на качение за эту зону отвечает колесо, его специальный профиль. За основные потери это аэродинамика при высоких скоростях. За это отвечает специальная форма кузова. Самое главное это коэффициент сопротивления аэродинамического. Уменьшая сопротивление, уменьшаются потери в воздушную среду, вот, позволяет нам достичь такого результата. Анатолий Эдуардович Юницкий, изобретатель Skyway. С детства он мечтал о космосе, увлекался ракетным моделированием. Родился в Беларуси, в 73-м окончил Тюменский инженерно-строительный институт по специальности инженер путей сообщения и следующие 20 лет посвятил изучению транспортных систем и проблем освоения космоса. Сегодня у него сотни тысяч единомышленников. 4 года проект Skyway развивается за счет средств инвесторов. Их почти 500 000 из более 200 стран. Я понял, что самое главное для скоростного транспорта – это аэродинамика. Если поднимем транспортное средство на высоту, то аэродинамика получается в 2,5 раза. А то, когда стал думать над рельсом, мы едем по дороге, высотой меньше, чем рельс, 12 сантиметров. Так вот, вот этот рельс – это висячий мост. И оказалось, что это эффективнее существующих систем, и там все эстакад, ну, дешевле, в несколько раз. Зато за колесо топлива мы в 10 раз больше перевозок совершенно. Я шел к этому несколько десятилетий, потом я осознал, что я придумал. То, что нужно человечеству. И тогда для меня стало главным. Вот это. Пока технологии тестируют. Сейчас под Минском. Еще один центр испытаний с прошлого года строят в Объединенных Арабских Эмиратах в Шарджа. А Министерство транспорта Дубая уже включило технологию Skyway в программу развития города. Власти одобрили строительство 15-километрового участка с 21 станцией.
Здравствуйте, с вами Михаил Кириченко. Вы смотрите новости Skyway. Сегодня мы расскажем вам об этом замечательном объекте, который вызывает много вопросов, споров. И говорим мы с ведущим инженером-проектировщиком конструкторского бюро «Транспортная эстакада» Александром Мигелем. Здравствуйте, Александр. Здравствуйте. Скажите, вот вроде бы транспортные технологии — это подвижной состав, путевая структура, понятно, а мост явно пешеходный. К чему он здесь? В общем, место его в технологии Skyway для начала. Помимо транспортных технологий мы будем развивать и развиваем инфраструктурные объекты. В частности, вот пешеходный мост, или, как мы его называем, выставочный экземпляр струнной эстакады, тому подтверждение. Скажите, как вообще появилась идея построить пешеходный мост в экотехнопарке Skyway? Идея, как и все идеи в нашей компании, она была сгенерирована Анатолием Эдуардовичем. И основной посыл, по моему мнению, состоял в том, чтобы показать эффективность струнных технологий не только в рамках транспортных эстакад, но и, как уже отмечалось ранее, инфраструктурных сооружений. Спасибо. Анатолий Эдуардович часто говорит о том, что струнные рельсы есть не что иное, как висячий мост, скажем так, в компактной такой форме. Здесь мы снова возвращаемся к чему-то, что похоже на висячий мост. В чем разница? В стандартном решении висячего моста есть балка. Балка, по которой, перемещаются люди. А в нашем же случае в качестве такой балки или полотна мы, опять же, применили наши струны. Здесь они тоже выполняют несущую функцию, на них устанавливаются прогоны, соответственно, с элементами придания жесткости, и это полотно, по которому будут ходить люди. Основным несущим элементом струнной эстакады в данном случае является верхняя струна. Она здесь выполняет роль кабеля, она предварительно напряженная, как и нижняя, и это двухуровневое натяжение создает большую устойчивость на ветровое воздействие и всякого рода нежелательные колебательные явления. Объединение этих двух элементов нижней струны и верхней производится за счет подвесов. Вот мы видим их. Это вот эти тонкие стержни, а они, соответственно, и включают вот эту двухуровневую предварительно напряженную конструкцию в единое целое. Применена высокопрочная труба, внутрь у нас вложен, опять же, ультра высокопрочный канат. И эффективность этого сечения, оно составляет всего 32 мм в диаметре, а оно выше, чем у традиционной ванты или кабеля, используемого при строительстве мостов. Мы снизили материалоемкость проектирования, материалоемкость производства моста такого. 30 метров пролет у него составляет между промежуточными опорами. И позволили достаточно в кратчайшие сроки его смонтировать посредством обычного гаечного ключа, не используя, в принципе, домкратное оборудование. Александр, все-таки это ж мост, наверное, не только пешеходный. Расскажите об области применения струнного моста Skyway. Область применения струнной эстакады, разработанной нами, полностью совпадает с областью применения висячих мостов в гражданском строительстве. То есть это альтернатива висячему мосту, я резюмирую, только, скажем так, более дешевая, более легкая в строительстве и менее материалоемкая. Правильно ли я понимаю? Да, абсолютно верно. Более эффективная. Спасибо большое. Подписывайтесь на наш канал YouTube, следите за обновлениями новостей на нашем официальном сайте, поддерживайте наш проект, и тогда в вашей жизни будет меньше стен и больше мостов. Строй Skyway! Спасай планету! Здравствуйте, с вами Михаил Кириченко. Вы смотрите новости Skyway, в которых мы рассказываем вам
о разработках и внедрении прорывных транспортных технологий. Сегодня у нас сразу две делегации на производстве. Чтобы не повторяться, попрошу об этом рассказать руководителя группы. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Кордикова Елена Ивановна. Я преподаватель Белорусского государственного технологического университета, в котором у нас готовят специалисты по двум специальностям. Одна из них – это конструирование производства изделий из композиционных материалов, как раз-таки та область, в которой работает компания SkyWay. Сегодня мы просили руководство компании провести экскурсию для студентов данной специальности в рамках нашей учебной ознакомительной практики. И для второй специальности, вторая группа подойдет немножечко позже, это производство изделий на основе трехмерных технологий. Даже я с достаточно большим опытом знакомства с оборудованием, которое есть на практически всех предприятиях Республики Беларусь, которые работают в области полимеров или тем более в области композиционных материалов. В общем-то, я была впечатлена здесь оборудование, которое, наверное, в единичном варианте находится, ну, именно в нашей стране. Поэтому я так думаю, что для студентов это не просто опыт знакомства с изделиями из композиционных материалов, ну и сами технологии, сам, в общем-то, процесс от нуля получения каких-то исходных мастер-моделей до конечного продукта. Ну, в общем-то, повторюсь еще раз, это уникальная технология, уникальная возможность. Самое первое впечатление, когда я пришел на предприятие, было очень даже положительным. То есть в первую очередь меня привлекло то, что довольно новое оборудование. И в принципе все комнаты для персонала и рабочие места, во-первых, соответствуют санитарным требованиям, во-вторых, ну, банально все рассортировано по полочкам. Видно, что специалисты мастера своего дела. Проводил нам, получается, экскурсию руководитель предприятия, рассказывал очень интересно, живо. Рассказал даже свою автобиографию и показал несколько своих наработок, ну и, собственно, чем славится предприятие. И я скажу честно, мне было бы очень интересно через пару лет проходить практику в этом месте. Ну, я надеюсь, что у вас все получится, и будем рады увидеть вас вместе с нами, коллега. Благодарю. Я вот прошла вместе с ними, я увидела, как у них загорелись глаза. На выходе это было просто, ну, мне так кажется, восхищение. Я надеюсь, что и руководство SkyWay, и я надеюсь, что и студенты будут проситься сюда на практику с дальнейшей возможностью работы. Впечатления о данном заводе SkyWay у меня только положительные. Впечатлило то, что данный завод рассматривает полноценную жизнь для инвалидов и может дать им это, и для этого производятся данные разработки. Это электромобиль, который может управлять любой человек с ограниченными возможностями, и это может дать ему полноценную жизнь, такой же, как живем и мы. Спасибо большое. Вот странно, вы вроде молодой, здоровый. Почему вас так интересует тема организации достойной жизни для людей с ограниченными возможностями? Со мной в жизни случилась одна ситуация, из-за которой я мог остаться инвалидом, но все это закончилось благополучно и для меня. То есть у меня была травма, это было падение с окна, и врачи прогнозировали не очень лучшую ситуацию. Но я делался просто пробитым легким. Поэтому на данный момент меня данная тема очень интересует, потому что в такой ситуации может оказаться каждый человек.
Мне бы хотелось работать на данном предприятии, потому что достаточно интересно. Еще буквально дня 2-3 назад я говорил о том, что мне это не нравится, потому что практика проходила в университете. То есть это было достаточно скучно. Но после того, как я поприбывал на этом предприятии, мне все понравилось, и я бы хотел связать свою жизнь в дальнейшем, возможно, бы даже с этим предприятием, если будет хватать каких-то навыков, которые будут удовлетворять данное предприятие. Следите за обновлениями новостей на наших официальных сайтах, подписывайтесь на наш канал YouTube, поддерживайте наш проект, и вам, как и этим студентам, всегда будет интересно. Строй Skyway, спасай планету! Сейчас находимся в бюро функционально-системного анализа. Наше подразделение занимается такими направлениями, как анализ видов последствий потенциальных отказов систем, разработка алгоритмов функционирования, построением дерева отказов и разработкой технических требований к системам и транспорту. Мы обеспечиваем связь между отдельными независимыми разработчиками, анализируем внешние требования, такие как международные нормативы. Мы это все сводим в общие документы и выводим на обсуждение всем разработчикам, предоставляем это для ознакомления. Из-за специфики работы подразделения наши сотрудники должны погружаться в различные темы, заниматься разработкой требований, переключаться на разработку алгоритмов, выполнять анализ видов и последствий отказов. То есть достаточно универсальными должны быть люди, обладать соответствующими качествами. Наше бюро также вот занимается вопросами безопасности, надежности и алгоритмами функционирования транспортных средств. В частности, я в последнее время занимался алгоритмами самодиагностики транспортного средства для выявления отказов. Коллеги мои разрабатывали таблицу, где анализировали возможные виды отказов транспортного средства и причины отказов транспортного средства. На основании этих разработок конструкторы вносят изменения в конструкцию для повышения безопасности и надежности транспортного средства. На основании этих таблиц разрабатывается и корректируется система технического обслуживания, а также разрабатываются алгоритмы функционирования транспортного средства и алгоритмы диагностики. Последний мной разработанный алгоритм — это алгоритм самодиагностики гидросистемы Юникара тропического и разрабатываемого Юнибуса 212. Вот, в принципе, на мониторе представлен алгоритм. Выстраивается постепенно логическая последовательность действий, при помощи которых можно найти неисправности и неполадки в системе. Одним из основных направлений является также в нашем бюро это управление требованиями. В данном случае вот этим занимаюсь сейчас я. Нашей основной задачей в этом направлении является в первую очередь это формировать однозначные, понятные требования, обязательно проверяемые требования. Далее это, конечно же, обеспечивать управление этими требованиями, потому что возникает ряд изменений, чтобы не допускать так называемых конфликтов в структуре этих требований. Ну и самое главное, конечно же, это обеспечить, чтобы все абсолютно требования были согласованы. Это у нас реализовано в единой платформе, то есть специалисты проверяют эти требования, да, мы отправляем их на согласование, оставляют свои замечания, комментарии, то есть идет непрерывное обсуждение постоянно этих требований. Ну и на основе вот этого всего, вот этих всех замечаний, мы актуализируем эти требования, вносим поправки, доводим, так сказать, до полного понимания.
Подобная работа в сфере машиностроения, по крайней мере, на постсоветском пространстве, это не так широко распространено и скорее носит частный характер, в данном случае вот нашей компании. Dear friends, we are in Sharjah, and today I'm talking with a representative of the main contractor of the Skyway Green Tech company here in Sharjah. I am Muhammad Jalal. I am working for Fast Building Contracting, who are the main contractor here, as I'm working as the project manager of the Skyway Innovation Center in Sharjah. Thank you very much. Please, could you tell a bit about your previous experience? First of all, we know that the geography of the people working for us here is very broad. Where do you come from? I come from Sudan. My experience is about 20 years since I graduated in 1999. I worked in Sudan for 12 years. For Australian companies, Germany companies in Sudan, like Lamer, like SMEC International. And I worked also in Saudi Arabia for House of Experience company. I did a big projects like Merawi Dam in Sudan and the heightening of Ruseris Dam also. I worked in Emirates since 5 years. For 5 years now. I did the big projects like Al Zahia compound, and some projects also very big. And I'm proud that I'm doing now the Skyway Innovation Center. Thank you. We are proud that people like you are working with us. For how long have you stayed in the United Arab Emirates? For 5 years now. How do you view your cooperation with the Skyway Green Tech company? Are you satisfied with it, or are there any problems? I am very satisfied to work with a big company and good reputed company like Skyway. The work with them gave me also very huge experience in these new technologies that they are doing, and how they are doing this one, how much they are solving the problems during the period of this project. Could you tell us, please, what are your duties here on the construction site? My duties is about managing all subcontractors, all the construction activities on the buildings, stations, and also keeping the work here safe and safety also. Sorry for a rather personal question. Do you do your job because it's what you are supposed to do and you are paid for it? Or do you really believe in our technology because we are here to save the world? Maybe it sounds too lofty for you. I'm doing this project not only because it is my duty to do it, but because I believe also that the green ideas which Skyway bring to the world, it will help us to save the energy and to keep our climate and the world safe. We receive a lot of calls from the investors. They're asking about what about this project, what about this technology. And really, I believe that I advise them to invest in this such projects for Skyway, because I think it will have a good
future, and it will be a number in the world. Thank you very much, Mohammad. We are glad to work with like-minded people. Thank you, sir. Безопасности транспортного комплекса есть несколько составляющих. Это транспортная безопасность, конструктивная безопасность, пожарная безопасность, экологическая безопасность. Но то направление, которое я сопровождаю, это направление функциональной безопасности. Дело в том, что транспортный комплекс предполагается, что будет управляться автоматически. На первом этапе автоматизировано. В любом случае, система управления транспортным комплексом, во-первых, должна реализовывать безопасные алгоритмы функционирования, во-вторых, безопасно функционировать при возникновении возможных отказов в электронных электрических системах управления. При проектировании путевых структур в составе наших транспортных комплексов имеется ряд нюансов. Для того, чтобы нам обеспечить максимально комфортные условия проезда пассажира в транспортном средстве и самого транспортного средства по путевой структуре, нам необходимо обеспечить максимально идеальный ровный путь нашей путевой структуры. При превышении скорости транспортного средства более 200 км в час также у нас возникают сильные аэродинамические шумы, которые также нужно отсекать от пассажира. Путевые структуры состоят из анкерных опор, анкерных узлов, промежуточных опор, сёдел для того, чтобы обеспечить плавность хода непосредственно на промежуточных опорах. Также дистанционные элементы для формирования колеи. Узел анкерения – это узел, который предназначен для того, чтобы воспринимать нагрузку от путевой структуры, от перепадов температуры, от полезной нагрузки транспорта и передавать ее на плиту покрытия станции, в которой мы находимся. То есть будем говорить так, что анкер, он цепляется одной своей стороной, он цепляется за плиту покрытия, которая является в данном случае, это потолок у нас, да, и второй своей стороной он цепляется за путевую структуру. То есть это вот и есть то звено, которое берет на себя всю нагрузку и равномерно распределяет ее на плиту. Универсальность наших путевых структур предусматривается с точки зрения конструкции тем, что мы используем и считаем уже предварительно напряженные элементы, которые уменьшают воздействие на наши структуры температуры, отрицательные, как и положительные. Вот. Поэтому они могут использоваться как в Беларуси, так мы используем их уже в Арабских Эмиратах, рассматриваем проекты в России, ну и в других странах, те, которые находятся возле Индии там, и остальных странах. Везде на путевые структуры накладываются свои ограничения. Но, учитывая наше преднапряжение, все решается намного большим и легким способом. Но это обозначает о том, что одну и ту же путевую структуру мы можем использовать, немного пересчитав и доработав, естественно, конструктив, как в Беларуси, так и в Эмиратах. Как вот мы сейчас сделаем ту же седьмую линию, которая будет являться технически аналогом четвертой линии в Эмиратах. Мы это достигаем тем, что перепроверяем наши конструкции на нынешние условия, то есть смотрим, какие температуры
температурное воздействие, какие другие климатические факторы сказываются, также где будет размещаться наши опоры, и корректируем нашу документацию, соответственно, корректируем наш весь проект. Но корректировки, они настолько незначительные, что можно говорить даже о полном аналоге. Гипотетически для подвижного состава, для беспилотного подвижного состава существует множество типовых опасностей, связанных и неконтролируемым разгоном, с изменением скоростного режима, ну и, конечно же, это соударение транспортного средства с преградами или между собой. Вообще перечень опасностей, которые должны прорабатываться применительным для транспортных средств беспилотных, определены некоторыми европейскими стандартами. И мы эти стандарты тоже прорабатываем. На первом этапе разработки нашей системы как раз-таки и ведется анализ рисков, анализ учета опасностей. Подробные алгоритмы действия в различных нештатных ситуациях разрабатываются у нас специализированным подразделением Бюро функционально-системного анализа. Факт, что все нештатные ситуации должны быть проработаны заранее, и алгоритмы решения таких ситуаций должны присутствовать либо на борту транспортного средства, либо в центральной системе управления транспортным комплексом. Бизнес-процессов занимается созданием и объединением в единой информационной среде всех сотрудников общества, независимо от их территориального расположения и направления деятельности. Основной задачей управления является оптимизация и автоматизация бизнес-процессов на платформах 1С и Autodesk. Ранее документы проходили согласование со всеми руководителями сотрудника, который оформляет какой-либо документ, то есть по всем ступеням управления. На сегодняшний день процесс оптимизирован таким образом, что согласование проходит только с непосредственным руководителем, а остальным параллельно идет ознакомление. То есть не происходит задержка на этапах согласования документа. Иными словами, в соответствии с экологической политикой и политикой систем в области качества, в целях защиты экологической среды мы внедряем наше управление в систему электронного документооборота, тем самым помогаем нашей компании отказаться от бумажного делопроизводства. После того, как в отдел 1С систем поступает запрос на изменение какого-либо процесса, либо создание нового и проведение аналитики, выстраиваются схемы процесса, и затем они программистами разрабатываются в системе 1С документооборот. И в системе прописываются условия, которые использует система для движения маршрута и выполнения определенных действий. Также здесь прописано, согласован документ либо нет, и в соответствии с условием выбираются уже следующие действия. К примеру, начальник юридического отдела направляет нам запрос на автоматизацию процесса согласования договоров. Он предоставляет нам информацию о последовательности маршрутов согласования и о критериях согласования. Мы собираем всю информацию с владельца процесса, которым является начальник юридического отдела, и со всех участников процесса, таких как, например, главный бухгалтер, начальник планово-экономического отдела и другие заинтересованные сотрудники. Собираем с них всю информацию, обрабатываем ее, оформляем в виде регламента процесса и утверждаем у генерального директора. Ну, выгода внедрения системы электронного документооборота и работы всех сотрудников в единой информационной среде является предоставление оперативной и достоверной информации о деятельности всех структурных подразделений. Для эффективного и более быстрого принятия управленческих решений на всех уровнях управления. На данный момент основным перспективным направлением развития системы является автоматизация производства. И в соответствии с мировыми лучшими практиками на базе платформы 1С ERP автоматизирование
учета опытного производства и постепенный переход к учету серийного производства с полным отражением информации по каждому производимому изделию. На текущий момент уже ведутся разработки, автоматизирован складской учет с использованием терминала сбора данных, разработан на базе ERP блок учета метрологического и развиваются автоматизированные рабочие места для всех участников процесса производства. Таким образом, глобальная цель нашего отдела – это автоматизировать процессы общества, сократить время на выполнение рутинных задач сотрудников, что, в свою очередь, повысит эффективность всех процессов. Сейчас в управлении дизайна и архитектуры. Это, если хотите, какая-то творческая лаборатория, где происходят самые разные процессы, касающиеся разработки различных дизайнерских проектов компании. Транспорт, так сказать, необычный. Это не автомобиль, который уже имеет точную какую-то морфологию, да, что мы знаем, там будет двигатель, там будет шасси. Поскольку все делается с нуля, то невозможно сразу полностью написать техническое задание, которое, исполнив, мы получим готовый транспорт. Наш отдел предлагает в каких-то проектах более интересные решения по свету, по эргономике, по материалам, по, значит, взаимодействию, да, всех вот этих элементов. Это, конечно, достаточно уникальный случай для вот таких вот дизайнерских бюро, когда в одной обойме сосредоточены специалисты разных направлений. То есть тут тебе и графический дизайн, и полиграфический дизайн, и концептуальный дизайн, и 3D-дизайн, и технический дизайн. И, в общем-то, все-все-все, тут, ну, трудно что-то еще себе представить, чем наши специалисты не занимались бы. Самый лучший дизайн, по моему мнению, это тот дизайн, который, когда ты приобретаешь объект и обнаружишь в нем функции, о которых ты не знал, за которые ты не платил. На данный момент ведется разработка, так сказать, пассажирских модулей для Юниконта. Есть направление 2, это подвесной и навесной, и на базе его мы занимаемся разработкой пассажирских модулей, чтобы можно было этот транспорт использовать не только для перевозки грузов, контейнеров, но и также пассажиров. Ну, вот мы здесь видим переработанный Юниконт. На базе него установлен пассажирский модуль. Мы можем видеть там пассажиров уже. Это обязательно внедрять человека в среду, которая разрабатывается, чтобы опираться на него параметры. В процессе мы видим, какие можно было бы использовать там материалы, допустим. Концепт мобильного офиса на базе Юникара, он, по сути, транспорт. Но мы в транспорт вводили, допустим, элементы дерева. Оно выступает как и декор, так и функциональные, грубо говоря, жалюзи, как выступает. Покуда ты не начнешь над этим работать, тебе как бы это банально, но это не приходит в голову. Разрабатывать такие вещи можно очень-очень долго. Да? Но мы прекрасно знаем, что время – это такой же ресурс, как и деньги. Поэтому даже если бы нам хотелось это делать долгими годами, вот, мы прекрасно отдаем себе отчет, что мы, как профессионалы, должны еще и вложиться в какие-то временные рамки. Тут отличие то, что довольно-таки большой цикл разработки, длинный цикл. Если какая-то вещь, которая вот именно промышленный дизайн, да, не транспорт берем, там, что, типа, там мышки какой-нибудь, вот, срок, жизненный цикл этого продукта именно в разработке может быть там месяц-два, вот, то транспорт это всегда там год, два, три, четыре, то есть в зависимости от сложности системы.
Очень важно прожить этот момент, не перегореть, доработать до конца, потому что финал очень важен для дизайнера. Если мы не видим результата своей работы, то просто немножко сходим с ума и как бы, ну, работать. Тогда становится интересно, когда ты уже видишь готовый объект, который там можно потрогать, в котором можно посидеть, ну, это вот самое как бы классное. Здесь абсолютно новая отрасль. Нам некуда посмотреть, нам не с кого срисовать это все. Мы сами сталкиваемся с чем-то, сами находим какие-то пути решения, сами их предлагаем, сами их внедряем, сами их решаем, сами получаем результат. Мы пробиваем новую нишу. А это всегда очень сложно. Вот. Ну и как в любом машиностроении, технический дизайн всегда упирается в конкретные параметры узлов, агрегатов, да, мы, может быть, и хотели бы где-то сделать что-то вот так, но там, под этой обшивкой, должен быть какой-то сосредоточен какой-то узел, да, какая-то идти проводка, какой-то механизм, и мы уже должны менять, да, эту форму. И точно так же и конструкторская деятельность, она тоже предусматривает вот эти изменения. То есть, может быть, этот узел грамотнее поставить. Это непрерывный процесс. И это взаимодействие, которое происходит между техническими дизайнерами и конструкторами, да, это тоже как, знаете, как музыка. Разрабатывает транспортные системы, включающие в себя транспортные эстакады, транспортные средства. Целью является развитие транспортной инфраструктуры, которая будет эффективно, безопасно перевозить пассажиров либо грузы. Все это должно работать автоматически. То есть, автоматизируя все процессы, мы можем исключить человеческий фактор, повысить уровень безопасности, снизить издержки на транспорт, тем самым сделав перевозку людей или грузов значительно дешевле, чем это сейчас. Вообще транспортный комплекс в целом является таким большим организмом, можно сказать, как человек. И у каждого человека есть защитные функции внутри организма. То же самое мы стараемся повторить в транспортном комплексе. Защитные функции — это автономные системы, автоматические системы транспортного комплекса, как принято сейчас говорить, интеллектуальные системы. Я бы не сказал, что в мире есть вообще и будет ли в ближайшее время какой-то интеллект искусственный. Его очень сложно повторить. Есть автоматические автопилоты, системы управления, которые уже существуют. По факту это набор сложнейших алгоритмов математики, машинного обучения, который позволяет вырабатывать реакции на те или иные ситуации. Система технического зрения построена как на нейронных сетях и обучении, так и на математике, которая принимает в том числе решения. Система управления построена на чистой математике, сложнейших формулах, алгоритмах, которые также, принимая во внимание все датчики, у нас их больше 250 в машине, принимая от них информацию от нижнего уровня, обрабатывают. И в итоге вы видите просто, как машина движется, останавливается перед человеком. Мы находимся в отделе разработки интеллектуальной системы управления, и на данный момент прямо перед вами стенд, который отрабатывает, моделирует виртуальные ситуации реальных машин SkyWay. Интеллектуальная система, в отличие от роботов, которые выполняют заложенный достаточно жесткий алгоритм, больше похожа на человека. Она имеет центральную нервную систему и мозг, периферическую систему сенсоров, на основе информации из которых она может мыслить и принимать решения. Для того, чтобы имелась возможность транспортному средству обрабатывать информацию и быть самостоятельным, необходимо установленное оборудование в данное транспортное средство. Предварительно стоит блок диагностики у нас, который имеет возможность включаться
дистанционно как с сотового телефона, так и с диспетчерской, который, в свою очередь, первоначально диагностирует оборудование транспортного средства, проверяет напряжение аккумуляторных батарей, исправность блоков управления, а также функционирование программных обеспечений. И только после этого принимается решение движения транспортного средства, выход на путевую структуру, либо передается сигнал о его неисправности, в последующем вызывается группа о исправлении данной неисправности. 60 машин вывели на трассу. Для каждой машины дается сначала идеальное маршрутное задание. Это маршрутное задание выполняется всеми безукоризненно, но есть факторы. Задержка при посадке, задержка где-то в пути машины из-за неблагоприятных условий, возможно, какая-то сработка безопасности, отказ какого-то устройства и так далее. И вот нужно для всего роя машин поменять маршрут и выполнить ту задачу, которая стоит перед комплексом. Поэтому верхнеуровневая задача выполняется системой, как мы ее называем, интеллектуальная. Она адаптирует все маршрутные задания, получая отклик от каждой машины. И каждая машина также на своем уровне адаптирует сама маршрутное задание для себя. Можно представить, как таких автономных роботов, которые для себя решили, допустим, я вот вижу перед собой машину, я вижу сзади машину, я пристроюсь к ней, буду ехать за ней на расстоянии на определенном, даже если по маршрутному заданию мне нужно ехать быстрее. У нас на экране симулятор транспортного средства, транспортного комплекса в Объединенных Арабских Эмиратах. Он позволяет отработать движение транспортного средства и выполнение маршрутных заданий. Это как конструкторские ограничения по транспортному средству, так и ограничения по самой трассе. В каждый момент времени происходит расчет параметров движения транспортного средства в соответствии с заданным маршрутным заданием. Если в зоне реагирования появится потенциально опасный объект, транспортное средство остановится, что я и продемонстрирую сейчас. Я захожу в зону, и транспорт останавливается. Обратите внимание, что перестроился график движения, параметры, и, соответственно, в симуляторе транспортное средство остановилось. Если я выйду из зоны, транспорт продолжит движение. Сам по себе стенд моделирует процессы, происходящие в реальной машине. То, что мы видели на экране, это реальный комплекс с ВИК-1, находящийся в Арабских Эмиратах в Шарже, и транспортное средство Unicar-T. Все сигналы, которые проходят в этой машине, это реальные сигналы, это реальный обмен. И нам достаточно просто поменять адреса на физическую модель Unicar-T, либо на Unibus, который находится на полигоне. И в движение придет уже не картинка, а реальная машина. Следующий вопрос. Опять же, обобщенные нами, из многих вопросов очень похожи друг на друга. Возможно ли, чтобы представители крупных акционеров, а также заинтересованных потенциальных крупных инвесторов, правительственных структур, присутствовали на открытии проектов, осуществляемых в Дубае, в Шарзе или в других местах? Ну, конечно, возможно. Хотя это не обязательно. То есть, понимаете, вот говорит, крупный инвестор, чем отличается там маленький инвестор? Он вложил деньги, получил долю в бизнесе, причем получил преференции, потому что он долю купил с большим дисконтом. Он уже получил один раз эти преференции. Не надо ждать, что будет еще, еще, еще. Я же крупный инвестор. Да? Поэтому крупный инвестор, вложив деньги, он сделал свою работу. Так? И просто привлекать его в качестве какого? Инженера, менеджера, чего? Разработчика, дизайнера или кого? Ну, насколько я понимаю, вопрос в том, крупных инвесторов будут ли приглашать в качестве гостей? В качестве гостей можно, но здесь же вопрос не так задан. Участие, это не просто посмотреть. Да? Поэтому, естественно, присутствие, демонстрации, да, это вопросов нет. И мы, естественно, будем, когда проводить мероприятия, но есть же и закрыто, допустим, у нас посещал его высочество шейх Шарджи, это было закрытое мероприятие, какие гости? Там проверяли, ну, понятно, каждого вдоль и поперек с помощью приборов, там собаки были, что не дай бог, что-то там не случилось и прочее. Естественно, там зрителей не должно быть сторонних, да.
Но есть и открытые мероприятия, они будут, то, естественно, будем приглашать, и если там не будет, опять же, каких-то пандемий или каких-то форс-мажоров, то милости просим, и мы не будем это скрывать, и более того, мы, и я всегда доступен, в общем-то, и то, что мы делаем, там тоже доступно, но в разумных пределах. Нельзя с улицы прийти и пойти там что-то фотографировать или что-то еще делать, то, во-первых, ноу-хау есть, во-вторых, там ведутся работы, и не дай бог что-то случится, кто будет отвечать? Юницкий. Поэтому не надо это делать. Хорошо. Еще один вопрос относительно инвесторов. Запланирована ли у вас встреча в формате круглого стола с крупными инвесторами? Ну, как пояснение такое, это те, которые инвестировали более 100 тысяч долларов. Имеются ли у вас для них какие-то спецпредложения, например, вовлеченность для осуществления в своей стране целевых проектов или какое-то дальнейшее соучастие? Вы частично отвечали на этот вопрос, да. Но он уточняющий. Здесь конкретно вот эти крупные инвесторы хотят иметь какое-то более тесное сотрудничество с вами в продолжении. Есть ли какие-то в этом отношении планы, видения? Же, тут сотрудничество разное. Вот есть информационное сотрудничество. Мы не скрываем информацию и даем не только крупным инвесторам, но и всем инвесторам. И в этом плане нет разницы. Но вообще-то самый крупный инвестор это я. Наверное, я сам от себя ничего не скрываю. Как вы думаете? Так же? И сам с собой и беседу за круглым столом. И не только, да? Да. Но поэтому мы уже за круглым столом да. Со всеми инвесторами. Даже Артур, ты тоже инвестор. Да. И не маленький. Не маленький. И мы же с тобой каждый день общаемся. Да. И наши инженеры тоже инвесторы. И мы тоже каждый день, иногда по 10 раз на дню общаемся. Поэтому эта работа ведется. Но вот есть вот иллюзия, что я вложил там 100 тысяч долларов, поэтому ну, ко мне должно какое-то особое отношение там. Я должен весь в шоколаде быть, а мне дать еще какую-то конфетку, а мне еще там что-то дайте. Ну, этого не будет, это не должно быть, это неправильно. Конфетка уже была. Тот, кто вложил 10 долларов, купил с дисконтом 1:10, ну, к примеру. А тот, кто вложил 100 тысяч, купил 1:100. Вот те конфетка и есть, 10 раз дешевле купил. 10 раз большую долю, значит, ты 10 раз больше получишь инвестиции на один там, рубль, доллар вложенный, да? Больше капитализацию получишь на вложенные в деньги. Вот ты уже это получил, да? А думать, что если человек вложит 100 тысяч долларов, то он, конечно, нам поможет спроектировать Unibus. Это не обязательно взаимодействие. Да, это более того, это скорее всего наоборот, да? А тот, кто миллиард вложит, так лучше его не подпускать и вообще там проектирование. Да? Вот такое там подскажет, что он вообще ничего не заработает. Да? И поэтому те, кто, допустим, вкладывает там, я не знаю, в Airbus или там в компанию Boeing, то это не значит, что эти инвесторы в компании, которая проектирует самолет, вот прямо вот каждый день заходят и там смотрят, как работают конструкторы, там это, общаются с ними, устраивают круглые столы. Ну, этого нет. Ну, это бизнес, он несколько по-другому устроен, да? Ну, мы открыты и не возражаем против вот таких общений. Нет, мы за, и это и происходит даже сейчас. Мы же в прямом эфире это все делаем. Хорошо. Большое спасибо, Анатолий Эдуардович, за ответы на вопросы для наших инвесторов в прямом эфире. Благодарность всем, кто присоединился на этом онлайн Экофесте 2020. Мы прощаемся с вами из Экотехнопарка и передаем слово инвестиционным фондам, которые выйдут в эфир на своих каналах. Там вы сможете продолжать задавать свои вопросы и получать полные ответы. До свидания, до встреч на следующем Экофесте в следующем году. Всего доброго. До свидания. Спасибо. Global Star Club. Возможности безграничны.